Верните трубочку. О, он снизу сейчас. И это все. Да, вот так вот. Ну, нет. Я думаю, что надо тут говорить. I'm Duke. Про Приморский бульвар. Если вот так вот посмотреть на Дюка с Люка, да, то тут начинается эротическая поэзия. Не снимай, пусть она там стоит. Оля, из Люка надо смотреть на Дюка. Излагай. Я Дюк. Я хочу сегодня прочесть, начать. Слушайте внимательно. Леша, послушайте внимательно, со вниманием. Ты снимаешь? Одну из своих старых пародии на стихотворение виновницы нашего сегодняшнего торжества. У нее был там такой фрагмент, который она сегодня уже, по-моему, читала. Читала. Дрожат у пальмы в пыльных лапах соски созвездия змеи. Не может оставить этот момент равнодушным никого. Естественно, я не мог пройти и назвал свое стихотворение «Созвездие гюрзы». С гюрзою нежной и прекрасной спасался я от злой тоски, она шипела что-то страстно, а я искал ее соски. Я восторгался гибким телом под щебетание райских птиц, а сам пытался между делом нащупать ядра ягодиц. Но были скудными итоги познания трепетной гюрзы. Я ей хотел раздвинуть ноги, она раздвинула язык. Своим опытом и хваткой трудился тщетно я над ней. Она останется загадкой в душе измученной моей. Собственно, это я читал раньше. Он писал пародию на это, только ленивый. Казалось позже, что среди этих неленивых оказались артисты ансамбля «Песнеры». Выглядит это у них примерно вот так, если у меня получится. Написали такую же пародию, только немножко своими словами. Ярко в ночи блестит слеза, где-то жалейка плачет. Как я люблю тебя, гюрза, сердцем своим горячим. Я обожал всегда чурих с тонкой и длинной шеей. Вот и тебя одной из них буду считать в душе я. Ты говорила, что с ума можешь свести сосками, только напрасно я в потьмах шарю тебя руками. Как я мечтаю утонуть в теле твоем горячем, только б сперва нащупать грудь я не могу. Спасибо. Браво, Леша. Это был ансамбль «Песнеры». Но не он один оказался таким трудолюбивым. Популярный певец-исполнитель Юрий Антонов не пожелал остаться в стороне. Что-то у него сегодня технически неполадки. И написал такую песню. Ты проползла средь бела дня по краю берега речного, и окрутить смогла меня, причем в буквальном смысле слова. И с наступлением темноты смотрел речной вокзал, как я в прибрежные кусты с тобой уползал. Ах, милая гюрза, зеленые глаза, сиреневый туман и тонкий гибкий стан. На маленьком плоту в далекую мечту мы тихо уплывем с тобой вдвоем. Возможно, ты когда-нибудь могла бы стать моей женою, когда бы ты имела грудь, не говоря про остальное. Сосед корову у пруда доил, и потому я в этот миг как никогда завидовал ему. Сиреневый туман и тонкий гибкий стан, моя змея-гюрза,
свете этих глаз, что вечно на чеку судьбе шепнуть раз. Мерси бомбу. Никогда. Пусть и немного холодна, она рековата, даже ветер, но молчалива и стройна, и идеально для минета. Я долго думал, а потом, любовь в душе храня, я намотал тебя на то, что было у меня. И днем, и при луне мечтаю, что хоть раз ты вдруг покажешь мне хоть что-то, кроме глаз. И трепетно любя, шепну, моя беда, хочу войти в тебя, скажи, куда. Спасибо. Ну и Антон.